малышу. Здравствуй, здравствуй, первый класс, научил учиться на... Ребята, я поздравляю вас, желаю вам успехов в учебе и во всех начинаниях. Пятидесятые годы. Давно ли это было? 5 с небольшим лет прошло после окончания войны. Страна только-только начала подниматься из руин, оставленных этой страшной в истории человечества войной. Экономика и народное хозяйство стали приближаться к уровню довоенных лет. Поселок Костерево, как и вся страна, живет стремлением к лучшему. Работают цеха комбината техпластмасс. Население поселка и близлежащих деревень растет. Родители трудятся на производстве, работают учреждения, а дети посещают Липинскую 8-летнюю и 2-ю школы, занятия в которых проходят в 3-4 смены. Свет в окнах школьных классов гаснет поздно вечером, не хватает школьных помещений, учителя работают с большой нагрузкой. Все это и способствовало принятию органами партийной и исполнительной власти решения о строительстве в поселке Костерево еще одного учебного заведения. Так, в октябре 1955 года открылась новая Костеревская средняя школа номер 1. Казалось, это было самое высокое здание в поселке, ведь на этом месте в то время еще не было домов, а кругом простирались болота, поля и лишь вдалеке виднелась роща. В ноябре Костеревская средняя школа номер 1 открыла двери для 920 счастливых мальчишек и девчонок. Прозвенел первый звонок. Ученики радовались большим, светлым классам и широким коридорам. Медведев Николай Иванович, первый директор школы, встретил всех ребят и на первом уроке сказал: «Берегите школу, сохраните ее для своих детей и внуков». И началась новая школьная жизнь в новой Костеревской средней школе номер 1. Учебный год пролетел очень быстро. Первые аттестаты получили 105 выпускников, а гордостью школы стала первая золотая медаль, которая вручена Грызуновой Валентине. Заканчивались 50-е годы, начинались 60-е. Последующее десятилетие запомнилось традиционным для того времени натиранием паркетных полов и выпусками школьных стенгазет. Школа славилась своими стрелковыми кружками, спортивными секциями, созданной лыжной базой, победами в районных соревнованиях. Зажигаются первые голубые огоньки вечера дружбы. Началось массовое увлечение учеников только что появившимся в школе английским языком. А душой школы стали удивительные сестры Цветковы, Любовь и Вера Вениаминовны, которые были активными организаторами школьной жизни.
И даже ночью ученики постигали тайны Вселенной, смотрели на звезды в школьной обсерватории. Среди них будущий ученый-физик, ученый в области космонавтики Виктор Федоров. А в 1961 году руководителем школы стал Кочуев Яков Алексеевич, бывший военный, участник Великой Отечественной войны, учитель истории. Именно он главной целью педагогического процесса считал воспитание подрастающего поколения в духе гражданственности и патриотизма. Спортивный зал Костеревской средней школы номер 1 был построен именно в то время, когда директором школы был Кочуев Яков Алексеевич. В это время школа выпускает множество ребят, ставших военными командирами. Среди них выпускники: Полетаев Вячеслав, закончивший военную академию связи, Семеновский Игорь, военный журналист, Жилкин Сергей, генерал-майор погранвойск. А с 1968 года началась новая эпоха в Костеревской средней школе номер 1. Именно тогда школу возглавил новый директор Ковтун Ревмира Михайловна. Военно-патриотическое воспитание, шефская работа, приобщение учащихся к миру искусства, ежегодный смотр песни из строя, турслеты, зорницы. Этим запомнились те годы. Все это вошло в традицию школы. Многие выпускники 70-х часто вспоминают вечерние репетиции огромного школьного хора, агитбригад, вокально-инструментального ансамбля, а также блестящие успехи этих коллективов на районных и областных смотрах художественной самодеятельности. Агитбригада «Красные следопыты», вокальная группа, в которую входили Дуваева Галина, Крикун Сергей, Лушникова Надежда, Табунова Любовь, Облизина Валентина. Продолжила поднимать престиж школы Глонина Нина Яковлевна, которая стала во главе ее в 1974 году. Особое внимание – получению обязательного среднего образования, первые места в районных и областных предметных олимпиадах. Это было время расцвета пионерской и комсомольской организации школы. Дружина имени Зои Космодемьянской воспитывала молодое поколение в духе патриотизма. В школе создается музей боевой и трудовой славы. В эти годы из стен школы вышли сотни будущих педагогов, музыкантов, врачей, военных, инженеров и химиков. Труханов Сергей, член Российской академии художеств. Дуваев Геннадий, мастер спорта по баскетболу. Монакина Светлана и Балашова Елена, лучшие педиатры области. Школа воспитала целое поколение квалифицированных инженеров, ставших руководящими работниками комбината имени Коминтерна. В далеком 1979 году возглавил школу Сухов Евгений Кузьмич, который вот уже 26 лет является ее директором. Выпускник Смоленского института физкультуры, Евгений Кузьмич содействовал развитию физической культуры и спорта среди учащихся и педагогов. Школа хранит множество грамот района и области по пожарно-прикладному искусству, игре зорница, плаванию, баскетболу, стрельбе, футболу, легкоатлетическому кроссу, лыжному спорту, шахматам и силовому многоборью. Массовые субботники, сборы металлолома, макулатуры и лекарственных трав – этим жила школа в 80-е годы. В 90-е годы, время преобразований, реформ, вопросов, связанных с ситуацией, сложившейся в нашей стране. Нельзя сказать, что это не коснулось школы. Это не так. Но школа продолжала жить. Педагогический коллектив пополняется новыми кадрами, в прошлом – выпускниками родной школы, а в настоящем – перспективными учителями. Появляются новые разнообразные формы школьной деятельности, недели нравственности и здоровья, КВНы, клубы,
кружки разного творчества, особой популярностью среди которых пользовались занятия эстетического направления, театральный, фольклорный, кружок детского, эстрадного и прикладного творчества. В настоящее время школа не только сохраняет добрые старые традиции, но и стремится ввести в школьную жизнь новые. Патриотические недели, спортивные мероприятия, выпускные балы и вечера встречи выпускников проводятся на высоком уровне. Трудно представить школу, да и школьную жизнь без интересных, увлеченных своим делом людей. Учителя, которые работали и работают в Костеревской средней школе номер 1. Это специалисты, профессионалы своего дела, всегда работающие с полной отдачей, творчески, развивающие у учеников интерес к знаниям.
Школа постоянно развивается. В процессе обучения используются новые педагогические технологии, вводятся новые курсы обучения, обновляется содержание образования, осуществляется преемственность между начальной, основной и полной школами. Материальная база пополняется учебными и методическими комплексами, аудиокассетами, видеофильмами и другими средствами технического обучения. Имеются современный компьютерный класс и новая лыжная база. Возглавляет школу заслуженный учитель Российской Федерации Сухов Евгений Кузьмич. 3 учителя являются отличниками просвещения: Коровина Юлия Ивановна, Тумашова Александра Ивановна и Рыжакова Нина Николаевна. 6 учителей награждены грамотами Министерства просвещения. Высшую квалификационную категорию имеет учитель физической культуры Джапар Владимир Разумрадович и учитель основ безопасности жизнедеятельности Андреев Александр Иванович. 15 учителей имеют первую квалификационную категорию, вторую – 8. Славится школа своими выпускниками. Более 1000 их окончили высшие учебные заведения и стали первоклассными специалистами. Ежегодно учащиеся Костеревской средней школы номер 1 занимают призовые места в районных предметных олимпиадах. Достойно показали себя ученики в области по истории, химии и географии. Воробьева Татьяна заняла первое место на Всероссийской олимпиаде по химии. В 2006 году честь школы и района в области будут защищать наши ученики по русскому и немецкому языку, литературе. Наши ребята являются постоянными участниками районных предметных праздников и конференций, а также участвуют во всероссийских играх по математике и русскому языку, занимая призовые места. Славят школу ученики, которые за особые успехи в обучении награждены золотыми и серебряными медалями. За историю школы их насчитывается 68. Оканчивая школу, выпускники поступают в средние и высшие учебные заведения, продолжают обучение в аспирантурах.